Плохим. Небольшая травма была у Олега и он в матче. Вот посмотрите, как взял товара. Отлично. И не совсем удачно прошел тот матч, который должен был настроить Дивлянт на игру вот сегодня. Повторный матч розыгрыша Кубка обладателей Кубка Европейских стран против очень серьезного соперника. Это футболисты, которые сейчас ведут атаку. Футболисты Утрешка доказали в первом матче. И вот первый же удар поворотом Киевлян. И судья указывает на центр. Бурную радость вызвал этот гол. На скамейке запасных поднялись и тренеры, и игроки. Ну что, киевляне сейчас? Штурм. Только штурм, ворот, наперников. Задача усложнилась. Но вот еще один удар. И Олег Блохин забивает очень нужный гол. Еремчук. И затем сильнейший удар правой Олега Блохина. один один На гол являя не ответили голом 1 Нужно выигрывать. И только выиграл. Нолде Руйтер также играл в этом клубе. Заваров. И вот так приходится защищаться сейчас защищать футболистам клуба Утрих. Герман Верит э, выбил мяч лицевую линию сейчас будет подан угловой. Василий Рат устанавливает мяч. Он очень хорошо так сейчас э, научился подавать, подрезая мяч по дуге. Это еще не тот сухой лист, который был, но вот посмотрите, как здорово было сыграно. Вратарь апеллирует судье. Ван Лун хватает судью руками. Показывает, что было нападение на вратаря. Вот сейчас небольшая такая заминка в ходе встречи. Посмотрите, как это было. Вот судья показывает на центр. Желтую карточку, конечно же, нужно будет показать. 2-1. Ковенко. Там Демьяненко и Рад. Успел Анатолий к мячу. Заваров. И очень коварный удар. Очень коварный. Но как не готовился к нему Ван Эде. Он его парировал. Но обескуражен. Вот посмотрите, как неожиданно. Да и в этом матче немало неприятности защитникам и вратарю достается из-за Заварова. И вновь очень коварно, очень интересно подает угловые Василий Ратман. 24 минуты сыграно в первом тайме. Здесь Киев. Нужна помощь врача. Там Хоп подходит. Олег Блохин и Иван Еремчук. Это можно не сомневаться. Который готовит киевляне. Растягивая защитные порядки гостей. Блохин с мячом. В штрафной площадке уже. И вот хороший удар. Какой удар. Забивались мячи киевлянами. Э -э, вот из таких ситуаций бил сейчас Бессонов. Вот посмотрите. Блоки оставил ему мяч, он ударил. Вы помните мяч забитый? Вот Владимир Бессонов, тот, кто -то бил поворотом. Мяч забитый на Анатолием Демьяненко за 7 минут до конца матча в Утрехте. И счет. И это вызвало столь бурную радость. Вот сейчас Заваров оказался на земле, а его оппонент вышедший только что на замену, получает желтую карточку. Эдвин Годи грубо обошелся с Александром Заваровым. Они разобрались. И Ван Эда в более высоком прыжке, чем Заваров, отбивал мяч. поволноваться придется еще как минимум 40 минут. Вот так это будет. Заваров. Еремчук. Кому отдать? Баль. Из-под ноги Андрея Баля. Мяч ушел вот за боковую линию. Баль Бросает его из-за боковой. Яковенко с мячом. Навесная передача штрафную площадку. Кто будет бить? Отлично! И наконец-то Александр Заваров добивается успеха. Вы знаете, я так э, переживал э, за Александра. Он в первом тайме создал много моментов. И сам бил поворотом. Но ну, не удавались ему э, вот, завершающие удары. А сейчас стремительно среагирует. в это время из-за спины товарища выскочил Александр Заваров и забил третий мяч в этой встрече. Итак, 3-1. Вот уже легче немножко нам тоже, ощутив то, насколько Заваров опасен, хотя уже после первого матча это отмечали и э, спортивные журналисты голландские, и тренеры. Нолдеруйтер и фент Вон, второй тренер. Футболисты Утрехта выстраивают стенку. Идет подготовка к тому, чтобы нанести удар. Это опасно. Но стенка не сдвигается ни на метр дальше, хотя он находится на расстоянии едва ли 8 метров. Вот так. Наконец-то успех пришел и к Вадиму Ясушенко. Четвертый гол. Ну вот теперь я считаю, все, что стало на нас места. Удар. Молниеносная реакция вратаря. Но... В руки он не взял, а Вадим Евтушенко чудесно сыграл на добивание. Вот 4-1. Еще одна строчка заполнена на табло. 53 минута. 60 Простите, 60-я минута. Вадим Евтушенко. Блохин. Под 14 номером Биланов. Он войдет на поле вот, вместо Олега Блохина, который только что пробил поворотом. Олег Блохин. 5 ноября ему исполнится 33 года. Лучший футболист вот, последнее десятилетие. Это, несомненно, самый результативный из наших нападающих. Покидает поле он пожалуй, тем, что забил гол, сравнял счет в этом матче буквально через минуту после того, как гости появились в счете. До конца матча остается 14 минут. Александр Заваров, столь продуктивно проведший вот все это игровое время, что, пожалуй, не заслуживает ни одного упрека, даже за те моменты, когда не забивал. Флангу. Пока он один, но открывается сейчас Биланов впереди. Биланов с мячом. Его сбивают. Все нормально, показывает судья. Ну, посмотрим еще раз. Электронная техника точнее. Да, толчок, локтем. Хотя бы гол престижа. Второй гол забитый на поле соперника. Это много было бы уже для э, такого плачевного находились на котором находились соперники Киевлян. Киевляне довольны результатом матча. Слетит судья и показывает на центр поля. Матч в Киеве на республиканском стадионе. Повторный матч розыгрыша Кубка обладателей Кубка в европейских стран между Динамовцами Киева и командой Утрех из Голландии завершился. За счетом 4-1 победили киевляне. Они вышли на следующий этап соревнований.